Черный дрозд. Песня черного дрозда. Шлягерок был такой, вы слыхали, как поют дрозды. Вот так они и поют. Полнейшая идиллия. Кто так заливается, не знаю. Возможно, черный дрозд. А возможно, зяблик. Он же малиновка. О, переговаривается на разные голоса. А вон те черные курочки, вон те. О, посеменили, посеменили. Интересно такие. Угу. Он тебя не боятся. Птичка мелкая сидит и поет. Классно так. Блин, машина. Он наяривает. Он очирикивает. На радость нам. И ничего и не смущает ни машины, ни люди. Ну спой, птичка, не стыдись.